Доброе утро. Сегодня 9 сентября 2023 года. Это моя вторая половинка, операторша. По жизни учительница, рожденная в Нарыне, Нарынской области, Кыргызской ССР, окончившая Киевский институт русского языка с красным дипломом. С утра купающийся на Сикуле. Вчера было пасмурно. Правда, ветра не было, был полный стиль. Но сегодня тоже красиво, смотрите как. Ну, чуть-чуть пока мы встали, пришли, уже солнце поднялось. Солнце поднялось, но все равно для моих подписчиков здесь каменистый берег, потому что там уходит подземные воды есть. Вот вам. Видите как. Вода очень холодная. А чем дальше идешь, вот след, тем теплее, тем глубже, тем теплее, понимаете? Поэтому сейчас я тоже разденусь и пойду в воду. Она очень бодрит. Мы же в воде не просто плаваем, занимаемся немножко физкультурой. Ну, чтобы просто не лежать этим, как его, штебелем. Мы занимаемся разными физкультурами, эксерсайзами по-английски. И из-за этого у нас с утра все мышцы болят. Как говорит моя операторша, болят те мышцы, которые вообще не двигаются, спят, в обычной жизни. А в воде мы начинаем двигать те спящие мышцы. И поэтому с утра, у нас все болит, все стонет. Ну так, не сильно. Как вам объяснить? Кто спортом занимается, наверное, поймет. Так, что вам рассказать? Обстановку. В этом году в Кыргызстане стабильно. В городе экологическая ситуация, я бы не сказал, что плохо, но так, удовлетворительно. Потому что в моем районе, где я живу, это ближе к западному автовокзалу, там смог вечером, воздух какой-то такой пропитанный гарью. Гарью ни резины, ни покрышки, ни дров, ни угля, а именно синтетических материалов, наверное, или пакетов, или отходов швейного производства. Вот. И, конечно же, вечером, когда я выхожу прогуливаться по городу, потому что после ужина необходимо прогуляться, просто поздороваться с соседями, там байки, майки, потому что все соседи выходят у меня с дома вечером на улицу. Машины 3 полосы, 6 полос забиты. Утром все едут на работу, утром столпотворение на дорогах. Эти машины коптят, особенно маршрутки, дизель, и бензиновые тоже. Очень тяжело дышать. И 5-4 утра я иногда тоже выезжаю на велосипеде за лепешками. То сейчас я вам поближе покажу. Это белый пароход, Панчинский. Я не знаю, кто командир, кто капитан. Он летом он ходил с музыкой. Мы купались на озере, а он ходил под музыку. Там дальше рыбаческая гора Медведь. Вот, видите, да? Вот. Туда дальше, наверное, какой-то лагерь. Насколько я знаю, 3 или 4 года назад, 4-5 лет назад я видел
что российские школьники, спортсмены приезжают заниматься спортом здесь, тренируются. В Тамчи в целом, когда сезон, 2,5 месяца, здесь все прямо Арбат. Все гудит, все играет, дискотека 100 сом, ход, разные сладости. Чаек не видно, это голуби. Обычные голуби, вороны. Скворцов много афганских. Воробей не видно. Вот. Летом, насколько я знаю, людей было здесь очень мало. Потому что цены выросли 2-3 раза. Раньше, если 100 сом, 200 сом в магазин зайдешь, можно было купить там продукты первой необходимости, то сейчас старт начинается от 500 сом, ну 500 рублей. Хозяин раньше вот этот дом отдыха процветал, я вчера разговаривал с хозяином, сейчас начиная вон от того дерева, вот последнее крайнее дерево, вот это дерево, вот сейчас вот от этого дерева, этот район называется Новый Тамчи, новостройка. Здесь хозяева, кто живут зимой, они все друг друга знают, я тоже знаком со всеми. Они рассказывают, что в этом году очень мало туристов, особенно из Бишкека, из Фрунзе, потому что цены поднялись неимоверно на все, на бензин, на масло, на молоко, на хлеб, на обычные продукты, на картошку, на огурцы, помидоры, арбуз, дыни. Вот. И здесь в этом году хозяин этого зависит, оказывается, от шеф-повара, и кто берет в аренду этот дом, зависит от этого посещения гостей, потому что в этом году очень мало. Раньше мы утром или ночью шли купаться, здесь прям гудело, музыка играла, прям хохотали все, но дом стареет. Там рядом с моей улицы, там напротив, тоже был очень большая гостиница, построена на 36 или 42 сотых, очень красивая, прям с аистами, тоже продается хозяин. Очень много земельных участков продается, пустует. Наверное, хозяева очень хорошо построили раньше, ну или заболели, или скончались, или дети не хотят продолжать их бизнес. Очень много пустующих пансионатов. И еще в горах снег, это было 2 недели назад, был сильный снег, выпал, был понижение температуры до 8 градусов. Днем было 36, потом резко до 8 понижение. Здесь, конечно, не чувствуется, я купался, где-то снимался. Вот. Ночью здесь собака лает, хозяин Азамат в этом доме. Ночью ходил, успокаивались, с женой прогуливались. Вечером вообще никого нет. Это вымерший городок в этот район. Это английская школа. Здесь летом приезжали, по-моему, со всех республик. Это с английским уклоном. Так, где моя Амачан? Я ее Амачан называю, это японские ныряльщицы за устрицами, за морскими ежиками, называется Амачан. Сейчас я постараюсь не дергать камеру. Вот, она купается там минут 40, час ее не вытащить из воды. Сегодня суббота, ярмарка будет в районе Чопанаты. Дальше есть советские село, это Бустыри, где Голубой Сыкуль. Дальше, если проехать, Аврора, там будет ярмарка товаров продуктовых, промышленных. Вот еще в этом году ночью комары не давали спать. В этом году
Нету абрикосов хороших, нет изобилия. Вчера разговаривали по дороге с продавщицей. Ну, ларьки же стоят вдоль дороги, она говорит, я говорю, а почему, говорю, мало так овощей, фруктов? Они говорят, внезапно ночью был заморозок, вот расцвело, говорит, все растения, все расцвело, говорит, и внезапно ночью, говорит, заморозок, и все, говорит, померзло. Поэтому в этом году очень мало и черешни, и вишни, смородины, абрикосов. Ну, яблоки сейчас спеют. Яблоки я вчера попробовал, они какие-то жесткие, ватные, твердые, непонятные. Ну, вкус есть немножко, да. Зимой я, наверное, не смогу попробовать, потому что я улетаю уже через 10 дней. Вот. Хотел вам показать посадку самолета, но что-то не видно. Ну, любуйтесь с озером пока. Вот. Это все-таки... еще в этом году озеро обмелело. На 10 метров она ушла от берега. Ну, говорят, это раз в 100 лет бывает. Может быть. Это специалисты могут сказать. Потом... я про ярмарку хочу продолжить. Поедем, надо купить смородины. Если будет вишня или черешни, абрикосов. Потому что в городе цены, ведро стоит 1000 сом, 800 сом. Здесь по дороге маленькая ведерко там где-то. Если раньше большие ведра были, 3-литровые, 5-литровые, сейчас такого нет. Сейчас маленькие ведра по килограмму стоят по 500 сом, по 600 сом, по 400 сом. Так. Где этот самолет? Сейчас я... Что вам еще рассказать? Социальная обстановка нормальная. Ну, чувствуется, что люди, кто хочет работать, тот богатеет, процветает. А кто много людей, которые не хотят работать, наверное. Ну, я не знаю. Ну, наверное, везде одинаково, поэтому... Так, вот вам. Еще... В этом поселке в этом году очень много дунганов. Они берут, если раньше они там в Токмаке, перед въездом в город Токмак, справа, слева лесопосадки, у них были кафешки, столовые, то сейчас все ездят по объездной дороге. А на объездной там многие не останавливаются, потому что скоростная. Поэтому все в этом году в Тамчи очень много уйгурской, узбекской, дунганской кухни. Многие дунгане взяли дома в аренду и пооткрывали столовые кафе. И очень много столовых кафе забегало дунганской кухни. Прямо мы вечером, ночью гуляли с женой и проходили мимо одной кафешки. Она прям хозяйка говорит, у нас 20 видов лагмана. Пожалуйста, говорит, в любое время заходите. Вот. А вон и Азамат вышел на берег, проснулся. Постоянно, когда мы купаемся, ходят две женщины, по-моему, местные или отдыхающие. Сейчас они будут проходить около меня. Ну, как вам сказать, многие люди, которые утром идут, даже незнакомые, не здороваются, понимаете. Я здороваюсь со всеми, приучаю их, ну, наверное, ритм жизни или менталитет, наверное, меняется. Вот. Сейчас посмотрим, будут они здороваться со мной. Опять? Куда? На рыбалку? На прогулку. Вот, на прогулку. Они очень тепло одеваются, потому что боятся сжечь свой жир, а если жир сжечь, то человек похудеет. Поэтому они берегут свои жировые слои. Ну, это мое мнение. Я в шортиках хожу постоянно. Жена тоже раздетая ходит. Мы стараемся. Чем холоднее, тем лучше, понимаете? Чем прохладнее,
Организм будет стараться это согреть ваше тело и сжигать внутренние и внешние жиры. Вот стая комаров прям ночью, блин, кусали прям. Летом не было в жару, а ночью появились комары. Видите, да, вот стая комаров. Ох, блин, резкость пропала сейчас. Руку беру. Ну, что еще вам рассказать? Ну, вроде уже все показал, рассказал. Ездил я в Нарын. Люди там процветают, потому что занимаются скотоводством в Качкорке. Очень благоустраивается. Тоже люди занимаются продажей мяса, баранины, коровы. Молоко сдают сейчас на ферму. Молочную ферму все сдают. Делают в Сюзьме очень процветающий бизнес. И ни у кого нет айрана свежего. Вот сколько я ездил, спрашивал, нет, даже дома айрана нет. Ну, кефир по-русски. Вот. В Быстровке в Чонкимине я купил у женщины. И то она сказала свежее, но когда мы ехали сюда по дороге и пили айран, то кислота чуть-чуть, ну, совсем другой вкус молока чувствуется. Я в Нарыне купил КМС 3 литра очень, ну, свежего молока, кобыльего, Самал называется. 2 кружки на месте выпил. Все мне в комментариях писали, что гаишники у тебя это остановят, накажут. Ну, это же национальный напиток, Самал, не КМС. КМС он бродит, чуть-чуть бьет по голове, ну, типа алкоголя. А Самал это свежее молоко кобыли, как коровье молоко. Я напился, и дома до сих пор 3 литра есть. Мы вечером с золотым отбашинским медом разбавляем и пьем. Вот, что вам еще рассказать? Аэропорт работает, постоянно самолеты прилетают летом. Таксистов очень много. Очень удобно. Москва тамчи, Урал тамчи, Ош тамчи, Астана тамчи. Так, поедем сегодня на ярмарку, постараемся закупить смородины, абрикосов для варенья, чтобы увезти в Японию. Ну, многие люди, с которых я знаю, просто обычные люди мне подарили мед, там, банку варенья. Хватает, но хочется. Жена говорит, сама это сделаю и повезу. Вот же солнце все выше и выше. Ну, ребята, что-то сегодня самолета нет, наверное, сегодня не летает. Поэтому мне тоже надо в воду заходить. Пойду раздеваться. Так, время 7:15. Вот, мы в Японии живем, поэтому мечтаем в любое время, независимо от погоды, дождя и снега, купаемся. Потому что это действительно самое прекрасное озеро, чистое. Я по сравнению с Тихим океаном, с Японским морем, с Китайским этим морем, с Индийским океаном. Несравненно, конечно. Я не был на этом Карибском, но в Черном море я тоже купался. Тоже есть острые эти, как бритвы, ракушки, прям резался, я помню. Так, хожу я утром. Сейчас я вам покажу. Хожу я утром вот так, в шляпе, в куртку, потому что после купания прохладно. А так вот леггинсы, в тапочках захожу, потому что камни все-таки, комары. Наши друзья вот летают. Сейчас я, как жена, не могу там по 40 по часу. 15-20 минут мне хватает. Все. А потом я выскакиваю. Потому что у нее костюмчик, гидрокостюмчика. Ну, защитно от солнца, чтобы не сгореть. Вы же женщины, всю жизнь хотите белыми быть. А мне пофиг, я он черный уже 2-3 раза уже облез. Вот так, ребята. Раздеваемся. Не хотелось, конечно, вам показывать, как я раздеваюсь, но просто вот снимаю рубашку. Я думал, самолет прилетит. Нет самолета. Сейчас есть помятый после спросонья такой весь. А в воде поплаваю прям как огурчик, свеженький такой, бодренький, красивенький становлюсь.
омолаживаюсь лет на 5-6. Не, серьезно, ну, может, это просто мои доводы, ну, я так себе внушаю. Вот. Видите, да? Я уже разделся. Так, сейчас шорты сниму. Потом мне на плавки одеть. Ну, зачем вы мне вы это показываете, вы скажете? Ну, просто для интереса. Я думал, самолет прилетит. Нет, вот жду, думаю, чтобы не упустить. Так, ну ладно. Все, давайте. Всем пока. Всем спасибо за просмотр. Я иду купаться. Туда. Вот так вот. А то заждалась моя женушка, так сказать. А, вот. Вот летит. Вот это я издал. Вот он летит. Так, время 7:18. Вот он летит. Вот это я издал, хотел вам показать. Он каждый день прилетает. Смотрите, как красиво. Бесшумно. Там шум машин только видно. Как он бесшумно идет на посадку. Вот такое ощущение. Особенно, когда в самолете сидишь, блин, горы, озеро. Ну, как бесшумно летит. Ну и там взлетная полоса. Через 2 часа он снова улетит. Вот это я ждал, хотел вам показать. Ну все, наконец-то. Все, я иду купаться. Давайте. Всем пока. Вот. Японцы после 60 лет одевают красное нижнее белье. Я не знаю, ну такое поверье, что здоровым быть. Все, вот он сел. Там уже, наверное, таксисты ждут. Вон там аэропорт. Сейчас я вам покажу. Между этим зданием и там. Вот бочка, и вот он сел. Вот видите, хвост. Вот он блестит. Вот он. Все. Идет вот. Тихо, спокойно. Вот он блестит между домами. Фантастика. Так, ладно, давайте все, идем купаться. Ну что, продолжаем. Я иду в воду. Как я и говорил, я одел тапочки. Потому что камни есть острые. Поэтому в тапочках удобно заходить. Каменистый он до Бастари, потому что там Бастари, золотая зона, Аврора, там песок прям заходит с берега. Ой, какая гладь. Видите? А это машин, шум машин. Так я захожу в воду. Ух! Ой, надо нырять быстрее. Быстрее надо нырять за всех моих друзей, подписчиков, за всех советских людей, которые когда-то купались в этом великом, величественном озере. Ой, смотрите, какая гладь. Вчера пасмурно было, я как и говорил в предыдущих комментариях. А сегодня гладь прям супер. И вода теплая, градусов 18-19. Это для нас. Так, ладно, все, захожу в воду, купаюсь, ныряю. В сторону солнца. Обалдеть! Это фантастика!
Голубое небо. Луна. Солнце. Море. Горы. Простор. Класс. Ладно, не буду вас смущать. Завидуйте только белой завистью. Ладно, ребята, я за всех вас купаюсь. Сейчас я телефон оставлю и снова буду нырять. Класс. Ай, спасибо всем. Так, ладно, ребята. Идем на берег. Ради вас что только не сделаешь. И 2 раза в воду залезешь, и 3 раза это снимешь. Заходите на мой YouTube канал. Подписывайтесь. Чем ближе к берегу, тем холоднее вода. Потому что когда был полный штиль вчера, из-под земли такие эти пупырышки, здесь вода холоднее, смотрите. Она прозрачная, чистая, ее даже пить можно. Отсутствие соли. Чуть-чуть соли отсутствует, не знаю, может быть, пресной воды больше стало. Так, ну все, давайте. Мои репортажи до этого были для ТикТока, я их вертикально снимал, выкладывал. И сегодня думаю, я сниму для моих одноклассников ВКонтакте, в Ютубе, Фейсбуке, Инстаграме, Твиттере. Вот так вот. Ну все, пока. Так. Все. Всем бай-бай. Ну, неприлично, конечно, голое тело показывать, но, ребят, это пляж, это море, озеро. Давайте, всем здоровья. Сапар Сыкуля. 9 сентября.